Сам. Видимо, лидеры Майдана призывают бессрочную запастовку. Скажите, люди, которые работают, которые кормят свои семьи, они могут позволить себе бессрочную запастовку даже вот при таком экономическом состоянии в Украине? А евроинтеграция? С такими декарскими замашками, как захват учреждений, снос памятников, разве это европейские ценности? На бульдозере мы в Евросоюз не попадем. И в Европе мы такие не нужны. Россия вчера на своих телеканалах назвала события в Киеве анархией. А наши телеканалы украинцы сутками нагнетали психоз. Многие люди звонили лично мне и говорили, что психика они выдерживали бесконечного повторения одних и тех же побоев, рак и прочего. И у меня возник вопрос. А где же в эти часы были государственные экономики? Где был первый украинский государственный Где был канал Рада? Он был закрыт. Я представляю Луганс. И какие-то, так сказать, широковатости в межчеловеческом общении. Что было бы? Был бы включен, был бы включен лот. В студии лота сидел бы губернатор, председатель областного. А Родион Мирошник включил уже всю область и шел или телемарафон, или телемост, или как хотите его назвать, где бы с каждой территории люди могли высказать свое мнение о происходящем. Почему это нельзя сделать в Украине? Почему кто-то не хочет этого сделать в Украине? Почему такое молчание, не хочу пить? власть проигрывает информационно, как на этапе подготовки к Вильнюсскому саммиту, так и в эти последние тревожные дни. И я хочу в конце согласиться с тем, что надо принимать такое заявление. Я согласна с предложениями депутатов, высказанных на фракции партии возобновить и довести до конца дело Северодонецких съездов. А жителям Луганщины хочу от всей души, и я думаю, вы меня поддержите, выразить сердечную благодарность за выдержку, за толерантность, за то, что не поддались на провокации и в очередной раз проявили луганский характер.